В в отчетном периоде в штатном режиме. Качество питьевой воды соответствует нормативным требованиям. Водоснабжение, водоснабжение всех категорий абонентов осуществляется в полном объеме. Устранено порывы на водопроводных сетях города 16 единиц. На магистральных водоводах технической воды 9, питьевой воды 1. Ремонт и замена запорной арматуры на водопроводных сетях города 9 единиц. Ремонт и замена гидрантов после обследования средств СНЧС 5 единиц замена водопроводов, 14 погодных метров, устранено заторов на канализационных сетях 64 единицы. Про... Осуществляем пропуск Дипровской воды. Канал не леса в работе 11 кубометров в секунду. Продолжаем восстанавливать асфальтобетонное покрытие. За прошлую неделю восстановили частично 17 квадратных метров химические реагенты по водоподготовке и водоотведению в наличии по марки П. Оплачен поставка 27.05. Значит, мы с Анатолием Николаевичем на прошлой неделе выезжали на совещание к первому заместителю губернатора по вопросу задолженности предприятия за потребленные энергоносители. Значит, разговор был очень жесткий. По данному вопросу в пятницу 22 числа дня вызвали в совет. Значит, стоит задача платить 100% за потребленную электронику. Значит, на сегодняшний день на первое число задолженность была 4 миллиона 226 тысяч. На сегодняшний день 2 миллиона 723 тысячи. Поставлена задача первым заместителем губернатора до конца месяца оплатить предприятию 2 миллиона 344 тысячи с учетом тех э, зачетов, которые предусмотрены по льготам и субсидиям. Вот. Мы, конечно, эту задачу пытаемся решить. Значит, пакет документов на 133 тысячи находится в казначействе Украины по проведению зачета по льготам и субсидиям. И живыми деньгами нам до конца месяца нужно заплатить еще 311 тысяч. Значит, э, проблема в том что мы эту задачу не можем выполнить по причине того, что упали значительные платежи, в том числе по населению, что удивительно. По населению у нас уровень платежей был достаточно высоким. На сегодняшний день по населению, по, за апрель месяц, уровень платежей 71%, хотя сегодня 25 число. Вот, поэтому я призываю всех жителей города, значит, работников предприятий, организаций. Относиться к оплате определенные услуги для того, чтобы мы могли обеспечить жизнедеятельность в виде водоснабжения и водоотведения. Привожу пример. В пятницу встречался со своими коллегами значит, со всей области руководителей водоканалов. Значит, в верхний Днепровск. Отключены все канализационные насосные станции в этом городе. И все канализационные стоки вытекают на рельеф по городу и так далее. В пятницу стоял вопрос об отключении в этом городе канализационных очистных сооружений, которые впадают в лечку с Днепр. в Никополе отключены все э, подкачивающие станции на многоэтажную застройку. То есть свыше второго-третьего этажа воды э, в этом городе нет. А сегодня еще Предупредили, что будут отключать беспощадно, невзирая на то, что мы наработали определенные, как говорится, э, варианты. Значит, что касается недопуска на нашей территории, там, где находятся э, объекты электроснабжения, принадлежащие Центральной Энергетической Компании, Облэнерго, э, ну, говорят о том, что если станет вопрос, то могут отключить извне наших территорий. Поэтому я призываю всех очень ответственно отнестись, особенно сейчас, когда наступил летний период, и Жара такая, потребление воды очень большое идет сейчас. Это и техническая вода на поливы, и питьевой воды в том числе. Вот такая у меня информация. По налогам тоже есть проблемы, но завтра я намерен встречаться с новым начальником Верхнепровской налоговой инспекции, вот, ну и просить на определенные рассрочки по данным платежам.